Почему нельзя принимать просто что-нибудь от сухого или влажного кашля по рекомендации друзей, родных или аптеки? За этим кашлем могут скрываться серьезные заболевания сердца, легких, носа, желудка, злокачественные образования, прием определенных лекарств, у которых кашель является побочным эффектом. Лечение в каждом случае разное, и прием препаратов по критерию сухого или влажного кашля не работает и не поможет никак. Более того, необоснованный прием таких препаратов усугубляет течение заболевания. В всех случаях необходима консультация врача.